Однушка 38 квадратных метров для молодой семьи с маленьким ребенком. Начинаем волшебство. Убираем ненужные перегородки и возводим новые. В прихожей ставим комод и пуфик, слева от двери делаем вместительную гардеробную. В санузле ставим умывальник с широкой столешницей, унитаз и ванну. Далее делаем кухню-гостиную. Справа вдоль стены располагаем угловую кухню с встроенной кухонной техникой и стиральной машиной. По центру ставим обеденный стол. У окна зона гостиной с диваном и комодом с ТВ. В спальне располагаем кровать с тумбочками и комод с ТВ. В нише ставим детскую кроватку и кресло.